Первый заброс, первый улов. Трава, что ли? Не, щука. Думал, даже трава. А, щучка. Да. Полтоса нету. Не зачет. Давай. Да она там вороны такие надела. Нет, тут еще кто-то есть. Непонятно. Вот еще одна. Вот она. Вот, ну, еще одна есть. Тоже не зачет. Тихо, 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 ты мне сейчас сандалишь. Крючочек. Давай. Не крупненько. Ну да. Что? Ну что? Если я отпущу. Засекла щучка. Может, полтос будет? Может, полтинничек будет?
будет 50? Будет. Будет 50. 53. Вот она. Рецепт, что ли? Хорош. Маленькая, наверное. Да нет, тоже полтос. Тоже полтос. 51. Это не зачет. Иди. Блин, еще одна была. Нет. Может засечь. Вроде как поклевка, нет? Ну, я же говорю, еще одна была. Она еще раз взяла. Крокодильчики. Тихо, сейчас побежишь. Беги.
Вот она и есть щучка. Небольшенькая, но поклевка. Что, полтать, что ли? Есть 50. Ну, вот там она и сыграла. И там она и играла. Там она и стояла. Не крупная. Иди. Полосатый. Щеренок. Еще один. А что щучка? Наверное, небольшая. Легко идет. Ну что, полтос есть. Да, наверное, зачет 50. Да, зачетная. Или полосатый. Не, это полосатый. Это у нас полосатый. И красивый полосатый. Это у нас красивый полосатый. А какой? Похоже. Большая щука.